Прекрасный рассвет. Отлично, я сказал. Всем привет! Всем привет! Выехали мы на Волгу, переночевали в Малой Рязани с Серегой. Ну и вот сейчас первый заброс. Опа, есть. Есть. Первый заброс. На мне? Да, на тебе, держи. Все снял, я снял. Все. Он оторвал в сути. Вот так мы начинаем утро. Смотрите видео. Утро. Да, неплохое. Да, вот 38 было, поставил 38. А там поглядим, если что. Джиголовка какая попалась. Значит, говоришь, на лодку, да? Кстати, первый запрос у меня холостой был, поэтому все в порядке. Все как по феншую. Значит, рыба есть. Привет. Забрать ключик надо к ней. Они, видишь, вдоль бросают. Хороший там судак, судя по всему, хороший. Они вдоль, видишь, бросают. Ага. Но они, получается, на бровке стоят. Там свал. Ну, он, видишь, он прям вот так да, вот туда, и вдоль, прям по бровке вдоль косы. стоят. Но... Ну, сейчас то же самое можем сделать, ничего страшного. У Да. меня вообще один раз, знаешь, как было? Здесь я приехал, здесь лодок 20-30, наверное, Ага. здесь просто все заставлено. Поднялся ветер, короче, погода говном, мне ехать надо, блядь. В общем, знаешь, вот все, как вот, знаешь, блядь, против тебя идет. Ага. Все разъехались, никого нет, блядь, один стою. И знаешь, как понеслось, блядь, берши, блядь, по 1,5-2 килограмма, блядь. О, Влетает, блядь, судак, блядь, щука, Ага. все подряд, блядь. Я за полчаса, блядь, наловил, блядь, столько, что... И довольный поехал, да? Прям в берег, блядь. Ага. Да, прям вдоль они. Знаешь, вдоль бровки прокидывают. Сжал. Да? Взял? Че, пацак? Да. Судак, наверное, да. Он прям, слушай, у меня одна поклевка была, я думал, я в бровку воткнулся. А потом вторая, он зажевывает просто. Так, кверху идет, слушай. Щука, что она? Нет, судак. О, да хороший, Хороший, да? съедобный судак. Отлично. Давай мне его сюда. Опа. О, спасибо, Сереж. Смотри, что. Отлично. День начался. И цвет подобрали. Да. Самое главное подобрать свал, вот про тот, который я тебе говорил. Да. Ну, как, вот он, наверное, вот здесь, вот, я говорю, первый, как будто он... Я говорю, сначала идет подъем, Да. потом спуск, он либо до, либо после берет. Ну, вот самое интересное, это он же или нет? Он же. Я думаю, может быть, еще один. Может быть, что, то есть, ну, Потому что, вот я сначала, я думал, бровка, я такой раз это потянул, нет, ничего. Еще несколько оборотов, ну, и опять он так сел, как будто втыкаешься в что-то. Я смотрю, даже не подсекал, но странно что-то. Ну, я как обычно, подтяжкой своей не умею я их так сечь, как вы вот это вот кверху ловлю втихаря, там раз достал. Ну, прям за краешек, смотри, что. Вот джиголовка, повезло, что джиголовка. Ага. Был бы сетка, там что-нибудь такое. Да, и не просек бы это такой подсечкой.
смотри, из сети что ли выбирал, слышь? Побитый, ага. Побитый жизнью. Ну такой, киошный судачок вот. Самое главное, зачетный. Да, зачетный киошный судачок. А главное, приятно ловить на свою приманку. Не вопрос. Ах ты ж. Прям под днищем, под нами вот смотри. По-моему, не крупный. Хотя, что кто знает. Нет, подсак не надо, Сереж. Это, по-моему, не этот. Меньше, чем тот. Тоже неплохо. Ну. О, малыш. Ой, Зато в шахте. язык выжить. Надо было лифт Петерцова включать. Да ну я сначала раз, а потом начал потихоньку, когда уже поздно, видать. Ну да, этот не желез. Когда уже понял, что все. Да глубина-то не такая у нас большая. Сколько там, 13 метров что ли? Да не, это мы на 13 стоим. Там Там уже по-другому. Ну это уже сожрало, видишь как. то, что В топку ушло все. нормально. Взял. Ну. Ну придется забрать. Размер у него нормальный. Ну а что его выкидывать? Смысл, смотри, Он умрет. он да. Его нет. Смысла не знаю. Жалко, конечно, но не жилец. Чё. Я когда почувствовал, что он не крупный, уже, видишь, уже половину притащил. На паровонку переходишь? У тебя получается морковка, да? Ну, зеленая. Да, зеленый-желтый, ну. О, есть! Сошел. Ах ты ж, ешки-матрешки. Ну, мелкий. Мелкий. Лёгкий вообще говно. Вот я Вообще говорю, говно. да. Вешается, прям просто вешается. Просто подвис, да. Так, ну что, мандула? Хм. Вот. У меня одна единственная, правда. Я их сколько ставил, я ни разу на нее не ловил. Весной, говорят, на нее хорошо. Сколько ставил, нифига у меня. Короче, пока не уверовал я в мандулу. Весной мандула точно работает. О, вот это ты, да. Сошла опять что ли? Ага. Да что ж такое? Ну, сейчас уже с ударом был. Да, я видел прям у Видел, тебя дух, да. У тебя поэтому и реакция такая резкая была. То есть, когда они подвисают, ты не поймешь даже, сечь или не Нет, сечь. это такой прям, А это прям, да, я видел. Да. На паузе, вот как ты говорил, на долгой Ага. паузе. То есть висело, все, нет, стащил. просто. Стащил даже. За хвост одним схватил. Ага. Ах. Блин, мурашки. Лежь, тоже приятно. Значит, где-то есть он тут крутится. Причем на второй подмотке сразу. То есть он мне Да. долго падал, Ага. только подмотал. Опять Сразу зависание. сразу, И... да, то есть, ну. то есть на дальний выброс. Ага. Поднос, короче, ты ему дал. О. Ёп, видел? Да вот что ж ты... Нет, я на свою смотрел. это? С таким ударом. Да? блядь. Да что ж они у Ладно, тебя... Я не понимаю, что происходит, вот реально. Сейчас с таким ударом, блядь, шарахнул, блядь. Капец, блядь.
Я говорю, это у меня самая рабочая приманка, которая есть, наверное. Сука. Ну, опять Всё, сделано. Он разодрали. за хвост, что ли, ее? Ну, видимо, за хвост хватает. Ну, Все, разодрали, все полностью. Он Ага. кусок выдрал. да, да, да. Вот он. Ну, Он, смотри, что сделал. Не смотри. ну. Ни одной рыбы и приманка в хлам. Больше нет у меня, вот в чем дело. А что ты ее снял? А, то, что она слетает уже, что ли, за Всё, это? она сейчас. Она, получается, смотри, то есть я вот здесь ее прорвал. А, Все, все, то есть она сейчас да. будет слетать. То есть он ее Да, за да, хвост да. хватает. Ну, я понял. Так. Ну что, поролон тогда зеленый. Сейчас хорошим ударом прям дыдын. Четкий, да? Прям. Ну, то есть уже покрупнее точно был. Ага. Стая, смотри, какая большая. Сейчас сюда, за ней здесь. Да, может быть. Вот и раздувать начал. Прям здесь качка у меня на носу. Вот прям с бровки, слушай. Вот, я Вот тебе он. говорил. Красный хвост, слушай. Нет, все правильно. Мы на ночного судака с Антоном, когда вышли, я тоже его поставил. Я прям буквально, наверное, второй или третий запрос. Ну, я в тот день поймал 3 судаков сразу же. Или 4. То есть закрылся. Да. Да, подожди. 3 я поймал, да. Что-то он там по веху куда-то идет, что ли? Не помочь ему? Да нет, я его так возьму. А он еще и не крупный, я его сейчас отпущу. Язык на месте. Вот этого я, как ты говоришь, там потихонечку. Сначала ударил, а потом... Лифт Петерцова. Да. Ну, только я ему глаз прошиб. Да нет, глаз у него вылез один точно. Нет, вон, видишь, я еще и просек. Пускай выживет, ничего страшного. Будет одноглазый? Нет, выживет, точно не будет. Не выживет? Выживет. Выживет? Ну, глаза у него не будет. Ты его не выдирай, глаз потихонечку достань. Сейчас попробую. Еще и пасть закрыл. Глотанул, слушай, прям в топку. Я же не говорю, там поклевка была лютая. Ну вот он, красавчик. Глаза только вылезли чуть-чуть. Никак не выговорю. Ладно, иди, живи. Хотел фото сделать, потом думаю, ладно, надо что-то большое ловить, чтобы фото делать. А они здесь есть. О, дождался? Опять сошел? Да что ж такое? Я не понимаю, что у меня со мной. Это потому, что, блядь, Вася мне сказал, блядь, сковородка, блядь. Он мне как эту хуйню говорит, все. Знаешь, вот как все, руки, блядь, из жопы начинается. Жесть, блядь. Ты что, меня аж подсекал эти его? Да, подсек. Я их не секу нифига, достаю. Ну да, вот он, ну понятно, он до крючка дошел. Вот так. У тебя приманки, мне кажется, большие. Ну, Я ставлю, видишь, я поменьше. Жду, нет, я жду. А, свою ты рыбу. ждешь свою рыбу, понятно. Ну тогда жди. Тогда здесь только... Я в этом году здесь не был ни разу, давно здесь нет. А, То есть у меня здесь очень удачное место с точки зрения поима. Здесь как бы и крупная рыба попадается, и Ага. вообще в целом, то есть очень хорошее место, мне нравится. Ты мультипликатор ты зачем достал? Что ты хотел делать? я думал, если веса нужно будет там под 90 бросать, то этот у меня контакт от Максимуса этот, до 42 грамм. Тоже отличная палка в своем этом. Жереха ей отлично ловить. Вот. Ну не знаю, я этим комплектом рыбачу, вот я им сезон открывал. Мгм. Отлично. Ну и катушка Blackside стоит 3000-я. Нормально, короче, свое дело делает. Ну ты видишь, да, я ловлю, ты нет. То есть с этим все сказано. Соглашусь, если взять мой комплект. Да. Вот, это прям вообще просто на каждом забросе. Еще раз ударчик. Да еще добрала, слушай. Да что же, за хвост что ли щипает?
Я прям вымотал нападение опять. Дынц! Не дай бог ты мне там хвост красный откусил. О, ну, достанешь уже, наконец. Я так понимаю, подсак не нужен, наверное, да? Ничего не надо. И это какой цвет поставил? Поролон. А, на поролон. О, сажал. Это тоже не жилец. Да. Это я зацепил. Опа. И получается, я его за нижнюю взял. Блять, ну, должен быть 1-1. Ну, 1-1 не получается. Да. Далеко ушла. Вот это прям сожрал тоже. Угу. То тюкают, то этот жадные поклевки. Сейчас вообще вяло. Дважды. О, так не достану. Ну, вот здесь без вариантов. Что его выкидывать он? Вот. Поролон. Поролон. Ну, и опять фиолетовый цвет. Да? Так что надо экспериментировать. Постоянно. Да. А это ешки-матрешки. Как он потянул. Вот именно, все поклевки с потяжками. Да, Единственное, вот у меня была там одна, точно, с той бровки, с которой ты поймал. ага. Вот там С прям ударом, да? было. Да вот я говорю, и на вываживании не поймешь. Течение тащишь и не поймешь, то ли крупный, то ли не крупный. А ты ее уже протащил уже какое-то время, уже видно, что все. Ага. Что ты говоришь, тяга появилась? Ну, такое ощущение, как у тебя появилось. Ага. Ну что, Сереж, рыбалка удалась, отдохнули. Не, классно получилось. Ну, рыбу поймали, можно сказать, удалась. Конечно, большую рыбу не поймали, которую хотели. Но судачок клювал и не давал скучать. У Вовы, говорю, уже по привычке. У Сережи столько сходов было, это жесть, не знаю почему. Протащишь чуть-чуть, да? Приманка большая была. И Да, плюс мне кажется, да. Именно это и было, наверное. джиг большая. Да. У меня поменьше, и он пожрал он в топку. Ну ладно, друзья, мы вон паркуемся. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем здоровья. Пока. Олег, давай, газуй. О. Вперед. Угу. Давай. Еще. Еще? Еще газуй. Еще? Все. Мотор глуши, поднимай. Ну все, так и до Тольятти давай ехать. Макс Фишинг. Угу. Вот такого спонсора надо мне. Надо ловить, как они. Ну да. Палю участвуешь, знаешь. Ну. Они же понятно, что не за свои бабки.